Это, наверное, ну, ядерное оружие против коррупции, угу. как примитивного характера, так и характера прямого действия. Что это значит? Представьте себе, чиновник э, до э, 13 октября должен запомнить декларацию за доходы предыдущих периодов, за пред, предыдущий год, где указать, э, что, собственно, есть на его жене, сожительнице, э, гражданской жене, на э, его матери, на его отце и на тех людях, которые проживают вместе с ним, выплывет невероятное количество активов, которые ранее так малодушно, ну, знаете, очень спокойно, не думая о будущем, в плохом смысле этого слова, регистрировали чиновники. То есть масса народных депутатов на мужьях, женщин, на мужьях, которых оформлены просто невероятные доходы, а муж никогда, знаете, у мужа даже диплома нету, Не то чтобы какого-то опыта работы где-либо. Соответственно, записи трудовой книжки. Ну, просто муж. Угу. А, так Точно так же будет с женами, с родителями и так далее. Мы имеем массу примеров в СМИ, когда э, прокуроры регистрируют там, дорогие автомобили на своих э, тещ или мам, которым там, уже 90-80 лет, и тут вдруг у нее оказывается там, Audi Q7 12-го, 14-го, 16 15 года стоимостью 100, 100, 100, 120-150 тысяч долларов. Дорогие э, дома какие-то бриллианты. И так Выяснили, так. что дальше. Ну а, вот есть. Вот, а вот дальше, факту, а да. дальше, если есть разница в пределах 300 тысяч гривен, то этот человек сядет в тюрьму. И поверьте, в течение следующего года, двух, такие посадки будут знаковыми, и их ждет общество, в общем-то. Общество ждет сегодня. Дальше. Если это 140 mm -hmm. тысяч гривен, то есть разница не задекларированного mm -hmm. имущества то это административная ответственность. Армия общественников будет следить за... Этим процессом плюс мы создали в Раде орган, которые Рады создали орган, который будет э, непосредственно проверять декларации и устанавливать их фактическое соответствие. Это национальное агентство по предотвращению коррупции. Вот. Ну и в общем-то самое главное мы привнесем этим законом и этими новыми структурами, которые созданы, новую политическую культуру в стране.